пояснение, что себе, себя, когда я крикну, законом. Смотрите, господин водитель, на вас будет складена административная постанова за частью даты, статьи 121. Добре. А самое, что вы куруете транспортным засобом без... Евакуюю людей. Давайте добавим це, это, Я с эвакуацией иду. Добре, ну, дивіться, зараз С со всего. Но вы сейчас в находите? Я сейчас нахожусь в Партовской области. Купинск в Партовской области. Я разумею. Да он еле выскочил с того е, е районы. Может, хоть да не трогать, да но да да начинает. До да, да, да того хлопца. Что бы дохваталось? Да Здесь ходил. Ваше посвящение воде. Регистрационный транспортный засіб. Если достанем. Где вы народились? Люботин. Yes. А, подожди, я же в этом самом. Сейчас, подожди, попробуй достать. Разывайте, да? Любатин. Любатин. Так, Страховка. А, подожди, это страховка, а вот же а Не дал транспорт, наверное, разве не? Нет, регистрация вон надо У тебя же воно Страховку треба? А? Страховку. Челюски на 18А. А? Челюски на 18А. Вот так проходит эвакуации у нас.

Подивіться, пане Радіо, у вас є 15 днів на те, щоб сплатити дану постановлення, не сплатити та вона подводяться, також у вас є 10 днів на те, щоб обжалити дану постанову, що не згідно знаємо рішенням. Добре, де ми можемо оплатити? її? Ви можете сплатити за стосунку дій або в банкінгі другого банкінгу. Получається, приватбанк. Ну что, а ты обувь, ты ты не банка. Добро. Через день. день.